Сегодня я вам расскажу такой гайд, как заработать на таких серверах, как Diamond э, или же любых каких-то RP серверов. Итак, первый заработок это работа, второй это донат и третий это перепродажа чего-либо. Э, я именно поймал э, такой бизнес потом его перепродал купил себе домик и купил себе гараж с машиной Ээ, так э, ну вот мне кажется подниматься выгоднее на работе потом уже вводить домик или же бизнес вот я, как я поднялся, я сперва работал на заводе, на шахте, потом я работал э, много автобусником, а потом уже работал э, дальнобойщиком. Вот, э, Когда я работал в дальнобойщиках, я очень-очень много перевозил груза. Э, ну прям вообще много-очень. И я заработал там пару копеек. Ну так, нормально так заработал. И просто мне так и я поймал бизнес. Бизнес был дешевенький, я подкрутил финку. Да, ребят, нужно было как-то выживать, не хотел быть бомжом. Так что такой плохой человек я, да. Ну вот так вот я поднялся. Вот сейчас я вам расскажу, как именно ловить дом или же сами бизнес вот я ничего не ловил, я даже не думал я ехал просто на работу на дальнобойщик. и мне там подпортило, что я увидел э, бизнес по госу. и вот я его купил потом подкупил, фунт как я и говорил и купил э, себе дом но перед этим я его перепродал э, так, чтобы поймать домик или бизнес в мэрии есть такая табличка как э, ты заходишь вот я вам сейчас все расскажу подробно так что <laughs> поставьте лайк конечно же пока я еду верните видео если вы не чай <laughs> подписка если вы первый раз на канале так. нет ну вот мне кажется этот этот способ работает э, на всех серверах и rp и номер но мне кажется r это больше подходит не знаю честно слово, только играл в э, DM сервера. А так я играл и на Advance и на Diamond. Ну вот на своем опыте я на, Адвансе Advance так поднялся. Я там работал не дальнобойщиком, а пилотом. Ну, вот так вот и наработал там ну, много денег, так нормально, в принципе. Вот мы уже поехали к Марии. Главное, чтобы никто сейчас не украл нашу машину. Вот заходим в Мэрию. Ох, вот, короче, сейчас. Вот мы уже в Мэрии. Э, вот есть такая табличка. Видите? Э, АЗС, бизнесы, дома и отели. Вот, этот список должников. Это... Э, чтобы что будет слетать? Видите, АЗС ничего не слетает бизнесы скоро слетят 4. Дома также слетят 33 дома и отели. Отели слетят 0. Так может, если у вас есть на в мэрии, там мэр или же за мэра, он может вам дать титфу, например, если слетает дом, именно номер дома, и когда он слетит. И, ну, за это, конечно же, сли снимаю слиерки, но. Можно это сделать просто по-тихому. Для этого чтобы поймать дом или же бизнес, едем. Э -э сперва нужно взять мотоцикл. там э -э да. как бы обязательно, э потому что на, мо на мотоцикле есть больше... Опять бич. Ребят. На мотоцикле есть больше вероятности, что ты именно ты возьмешь бизнес. Так что обязательно нужно взять мотоцикл. Но я сейчас не буду брать на аптеку, потому что я не буду ловить ничего. Так. Вот мы уже... Он, он вроде Балласа, я не помню. Кажись, да. Так. Еще здесь немножко. Там есть, короче, такая табличка. Заходишь. И... Сейчас, сейчас все увидите. Так, мы уже подъезжаем. он где-то здесь должен быть, а вот-вот-вот-вот он, здесь даже мотоцикла нету, но по-любому здесь должен быть мотоцикл, короче, берете здесь в аренду мотоцикл и езжайте к риэлторке. там уж нужно закрыть мотоцикл, потому что, когда вы приехали, даже если заглушили мотор и не закрыли свой мотоцикл, вам просто сядут даже если не упадут мотоциклы, то в лучшем случае так нажмет просто скрыл и или старт идет когда... и ж мотоцикл заведется и бензин тут она просто будет исчезать, только мотор будет работать и вот тогда вы просто не успеете добежать до аренды чего-либо машины там ваш противник возьмет этот бизнес или дом. Вот как видите, здесь очень много мотоциклов, вон вертолет, короче, блядь. как могут. Так, закроем машину. Вот как видите, этот мотоцикл закрыт. Смысла мотороллера нет брать. Ног. Ну, так, заходим в риэлторку зашли ребята в риэлторку да уж вот дома вот дом например дом элитного класса это ну не советую это там по два ляма да вот как видите это лям 700 тысяч элитный класс посмотрите фотографию дома вот как видите это где война мои будем наверное так вот стоимость оплаты за сутки 8 тысяч мне кажется это вам не нужно такой дом или же когда ловить это просто или бизнес или дом вот так вот короче вот бизнесы так вот но ну, это те бизнесы которые вам ну хреновые бизнесы вот мне кажется, лучше поработать на, там, на шахте, подняться, потом на дальнобойщике и так себе поиграть. Так, ну, на Инферносе тоже можно ловить. Mm -hmm. Да уж. Короче, мне кажется, вы поняли мой принцип ловли и зарабатывания на РП-серверах, на проектах так что мне кажется лучше не донатить а просто заработать самому подняться ну на этом все ребят подписывайтесь на канал ставьте лайки всем пока